Чи може Україна міжнародна спільнота запобігти спробам маріонеткового керівництва Криму заборонити кримсько кримськотатарського народу? Наш гість сьогодні народ вода України, лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемільов. Вітаю Добре. пана, дня. Остапо і ми почнемо нашу розмову з важливої події цих днів зовнішньополітичної. Це офіційний візит президента України Петра Порошенка до Туреччини. Пан Чемельов був одним з учасників цього візиту, членом української делегації. Під час цього візиту президент Ордоган вперше так от голосно, публічно сказав про несприйняття Туреччини окупації Криму, і це вагома підтримка для України. Послухаймо, що сказав після зустрічі в Анкарі президент Порошенко. Будь ласка з паном президентом висловилися за спільні кроки, які будуть спрямовані на деокупацію Криму, і для цього плануємо поєднати зусилля в рамках міжнародних організацій, а також на основі нових міжнародних форматів, включаючи формат Женєва плюс за участю гарантів Будапештського меморандуму Туреччини і України. Ну, от це слова президента Порошенка. Я хотів вас запитати насамперед. Чи відчувається все ж таки нова якість у ставленні Туреччини до кримської проблеми під час цих перемовин? Ну Ви ж неодноразово ви... були в Туреччині. Всі ці два роки можна сказати стежили за тим, як розвивається ставлення президента Ордогана і інших турецьких керівників, того, що відбувається Ну, во-первых, турецька республіка ніколи не признавала законність окупації да, да, і конечно. 27 марта 2014 року на генеральній асамблеї, ООН вона однозначно проголосувала за територіальну цілісність України і необхідності освобождення Но... Турция не присоединялась к санкциям западных стран против страны оккупанта. Хотя мы тоже на встречах сразу же с президентом Эрдоганом, с премьер-министром говорили о необходимости присоединения к санкциям. Они исходили из того, что если не будут подключаться к этим санкциям, учитывая особые отношения Турции с Российской Федерацией, то их слова будут более весомыми, они могут более эффективно защищать права крымских татар. Хотя мы с этим были не согласны, говорили, вы никак не сможете в оккупированной территории защищать наши права. Единственная возможность защитить права коренного народа, это освободить их от оккупации. Но, кроме того, у Турции же были свои экономические интересы. Там товарообороты, да. около 40 миллиардов долларов, зависимость от поставок газа. Но после вот этого злополучного самолета, которого они удачно сбили, там все изменилось. Санкции практически были инициированы самим, самой Российской Федерацией. Умно это были не умно со стороны России, это другой вопрос. Но де-факто получилось так, что Турция тоже присоединилась к санкциям. Если мы, скажем, ну, вот эта инициатива по сначала продуктовой, а потом энергетической блокаде крымских татар, она была не очень эффективной, потому что поступали корабли из различных стран, в том числе из Турции, к сожалению, с продукцией Да, можно ну я бы сказал, что в первую черву там огромный перечень, там и греческие, там и итальянские, и румынские. Но турки говорили, что это контрабанда, они не дают там дозвол, но вот они под различными флагами заходили. Теперь этого нет. То есть практически Турция тоже участвует в этой блокаде. А после вот этих вот развернувшихся событий Турция уже, конечно, исходя из своих, в первую очередь, исходя из своих национальных интересов, она укрепляет э, свои взаимоотношения с Украиной, как политическом, экономическим и в военном плане тоже. И это, конечно, на пользу, в том числе, и вопроса деоккупации Крыма. И вот на встрече вчера-позавчера э, с Эрдоганом, это было четко обозначено. В совместной декларации, которая ну, потом была на пресс-конференции зачитана, уже четко говорилось о плане действий, совместных действий именно в, в плане содействия освобождения Крыма от оккупации тоже. Вы почувствовали, что сейчас эти отношения с Украиной, именно на Черноморском направлении к оккупации Крыма, являются важными для президента Ордогана? что это изменились змін, приоритеты? Можно так сказать? Чи все ще... это однозначно, потому что и другого выхода -то и нет для Турецкой Республики, потому что там был такой разговор, что население Турции 80 миллионов, у Украины 45 миллионов, в сумме 125 миллионов, это огромный рынок, и у нас есть огромный потенциал. Сначала поднять наш товарооборот до 10 миллиардов, а к 2023 году 20, до 20 миллиардов долларов. Конечно, это меньше, чем, скажем, товарооборот был с Россией, но товарооборот с Россией ⁇ это в основном газ. Но сейчас Россия не может шантажировать Турцию и перекрытием газа, потому что она не знает, куда ее сейчас продать, тем более по униженных ценах. А Увілічені товароборота, укріплення економічних связів з Україною, звісно, очень важливо для Турції. От повертаючись до теми міжлісу, ми визначили як головну для нашої програми, є важливим зрозуміти, що в принципі можна зробити для того, щоб забігти, запобігти по цим всім процесам, які зараз відбуваються в Криму, навколо намагання заборонити жлі, в принципі як. Організацію, як орган, який представляє кримських татар. Мені здається, що взагалі в Москві і в Симпороплі діють просто за сценарієм перетворення. Крим на такий звичайний суб'єкт Російської Федерації. Я не знаю, чи ви стежили цим в 90-ті роки, але пам'ятаю, як знищували, скажімо, всі. Я б сказав, такі презентаційні національні конгреси народів Росії. Був конгрес татарського народу, досить важлива організація, яка виступила на підтримку Бориса Єльцина під час Серпного Путю. Його фактично знищили після 1991 року. Були такі ж організації. В інших народів Росії цього всього тепер немає. Якщо є організація, вона фактично повністю контрольована Кремлем. Мені здається, що по відношенню до кримських татарів така ж тактика зараз. Я навіть сказав, стратегія обрана, щоб ті, хто дійсно представляє народ, його не представляв. Стратегія Російської Федерації Окупаційних властей по відношенню до Меджлісу, вона пережила кілька етапів. Что бы там ни говорили вот в этой прессе про Меджлис, они прекрасно понимают, особенно спецслужбы, огромный авторитет Меджлиса и крымско народа в народе. Поэтому изначально они пытались договориться с Меджлисом. Обещания там приня... даже приняли постановление поспешное о том, что э, обеспечивающие представительство крымских татар-структурах новой власти в Крыму не менее 20%, восстановление исторической топонимики, решение всех социальных проблем. Одним словом, полный рай должен был быть. Но договориться не удалось, и потом э, подключили Татарстан, который тоже уговаривал, что вот, дескать, как вам теперь будет хорошо вместе с вами. Да, Татарстан, да. Да. Они приезжали неоднократно в Крым, встречались с лидерами Меджлиса. Это тоже не дало никаких результатов. И они уже вернулись к своему изначальному методу, методу репрессии. Сперва они значит, пытались часть Меджлиса, по крайней мере, там, с разными методами, шантажом, запугиванием, подкупом, перейти на свою сторону, большого успеха не добились, где-то 4-5 человек им удалось таким образом, но основная часть э, оставалась верной своим принципам. Потом была попытка созвать новый Курултай национальный съезд, который должен был бы избрать новый угодный э, оккупантам меджилис крымского татарского народа. А это значит, 244 делегата национального съезда они должны согласиться участвовать в этом. Курултае избрать тот э, список, который предложат оккупанты. Тоже не получилось. Они говорили, что якобы собрали список 30-40 человек, а все равно э, недостаточно. Нужно как минимум два, три, две трети собрать. Но даже те, которые согласились провести Курултай в оккупированной территории, неоднозначно означает, что они готовы были проголосовать за те, тех. Так, да. сказал да, в да, поэтому, Но потом Меджлис принял решение, что никаких Курултаев в оккупированной территории быть не может, потому что там они не могут свободно излагать свою точку зрения. И теперь они перешли к прямым репрессиям запретили въезд председателя Меджиса Крымско-Тарского народа Рифату Чубару. Его первого заместителя арестовали. Против других возбудили уголовные дела. восемь членов Меджиса находятся на территории материковой части Украины, не могут въехать туда, а остальные под большим прессингом. Но и это не помогает. Сейчас они без решения так называемого прокурора Крыма, они, она обратилась в Верховный суд, в так называемый Верховный суд Республики Крым с предложением запретить меджлис Крымско-Татарского народа. Э, как общественное формирование. Ну, общественная организация. Ну, меджлис не является общественной организацией, она представительный орган Крымско-Татарского народа. Но это все равно, что запретить парламент какого-то там народа. Но опасность здесь вот в чем. Если, скажем, меджлис крымско-татарского народа объявляют они экстремистской или там террористической. Так что сама им участь у это может быть предметом криминального преследования. Независимо от того, что они совершают, не совершают, уже то, что они члены меджлиса. Это злочин. Да, это да. злочин. Это не только 33 человека, которые там межлисты крымско-татарского народа, но еще региональные и местные межлисты. В общей сложности у нас где-то около 230 местных региональных межлистов. Это 2300 человек. Все они под ударом. Если они, скажем, публично не скажут, нет, они отрекаются от межлиса, они считают ее экстремистской или террористической, то они оказываются под ударом. Вот такая вот ситуация. Еще можно работать в этой ситуации, в принципе. Вот какие инструменты вплыву? Че вы взагалі существуют? Если бы, скажем, Россия была правовым государством, то можно было бы сказать, вы нарушаете то-то, то-то, прекращайте нарушать. Но они прекрасно знают, что все мыслимые международные нормы, в том числе свое законодательство, они грубо нарушают в интересах целесообразности, своей целесообразности. Поэтому тут, конечно, мы будем делать вид, что будто бы имеем дело с цивилизованным государством делать какие-то заявления, обращения, привлекать внимание международной общественности, а Россия будет еще раз демонстрировать, что она, на самом деле она из себя представляет. И вот 18 марта у меня должно быть выступление в Совете Безопасности ООН, как раз об этом мы будем говорить что нужно предпринять. Потому что, скажем, ну вот мотивировочная часть, почему надо объявлять экстремистской или какой-то незаконной организации структуры меджлис, потому что она, оказывается, составляет угрозу территориальной целостности Российской Федерации, то есть не признает оккупацию, считает эту оккупацию незаконной. То есть автоматически становятся здесь уголовными преступниками все 100 государств, которые на Генеральной Ассамблее ООН проголосовали о том, за резолюцией, где говорится о незаконности оккупации, незаконности референдума. А ведминность в том, что члены Меджлиса вважаются гражданами Российской Федерации, их можно преследовать за российским законодательством. А державы, которые не погодились с Россией, они не подсудны для российского права? Нет, главный, скажем, виновник, а значительная часть этого выделяется председателю Меджлиса Крымско-Тарского народа Рифату Чубару, он не гражданин Российской Федерации. Ахтем Чайгоц, который под арестом, тоже не, не получал российский паспорт. Многие Члени Меджлиса, просто брезгливости, кто брезгливості, э, иным зображенням, хоча это, звісно, дуже сложно не мати паспорт і жити в Криму, вони не являются гражданами. Но все ж таки, давайте спробуємо визначитися з пріоритетами. Що зараз є Э, робота по деокупації Криму, робота по забіганню заборони Меджлиса, чи все ж таки звільнення тих людей. Вот фактически заручников, ах гость, чегось-то лики наибольшее знакомство заручников, которые сегодня утримуются в тех Симфорополя и других мест Крыма. Эти все вопросы взаимосвязаны. Мы можем, скажем, приложить огромные усилия, там не знаю, какие формы обмен, там или еще что-то заключенных, а где гарантия, что завтра другой не будет арестован? по поводу запрета Меджлиса. Вы знаете, практически, собственно говоря, они уже парализовали деятельность Меджлиса. Основная форма деятельности Меджлиса в чем заключалась? Они собирались с людьми для отстаивания своих прав, там об, принимали обращения или какие-то там э, проводили какие-то акции. Но все это сейчас в Российской Федерации, э, в соответствии с российским законодательством, запрещено. Поэтому такого практического значения запрет Меджлиса, оно, собственно, не имеет. Но, как я уже говорил, она создает как домок Лавлевича. Любого члена Меджлиса... Можно притягнуть до ответственности вот за то, что он не издействовал. Поэтому единственный путь защиты людей — это освобождение от оккупации. Вот. Поэтому, когда да. вот мы первый раз я с Эрдоганом когда мы в день вот этого референдума мы говорили о том, что я просил Эрдогана, чтобы он подключился к санкциям, он говорил о том, что может он более эффективно защищать права крымских татар, если не будет подключаться к санкциям. А будет разговаривать с Путиным да. да? Так я, ему... Я, я ему говорю, вы же не сможете никак защищать. Ведь Россия не сделает из оккупированной территории остров свободы, когда само государство российское, оно тоталитарное, авторитарное. Там не существует понятия о защите прав человека. Но тем не менее случилось то, что случилось. А как зараз за Галиванкири разговаривали про эту заборону с турецкой политикой? Да, они выражают обеспокоенность. Они говорят, что в тесном сотрудничестве с Украиной, с мировым сообществом будут предпринимать все необходимые для защиты. Прав корінного народу, ну в какої формі і як как, з якою інтенсивністю, во многом залежить від нашої активності. Тоже на да, до речі, я хотів вас запитати про цю пропозицію президента Порошенка щодо Женевського формату по деокупації. Наскільки вона взагалі реалістична в ситуації, коли росіяни говорять, що питання Криму закрите і вони взагалі не збираються з ним ні з ким про нього ні з ким розмовляти? Ну, конечно, желательно было бы, чтобы за стол переговоров, какой бы там, какая бы у них позиция не была, чтобы Россия села. Но вы правильно говорите, они исходят из того, что Крым – это составная часть Российской Федерации, поэтому говорить ни о чем. Но они очень захотят говорить и сесть за стол переговоров, когда им станет очень больно, когда им станет невыносимо больно. А это единственный путь для этого – это усиление санкций. К этому мы будем выдвигать свои предложения. Были какой? Я первый раз это огласил в Белграде на совещании министра иностранных дел о необходимости создания такой платформы. Но я говорил тогда о платформе на основе членов Будапешского меморандума, членов гарантов. Это Соединенные Штаты, Великобритания, Российская Федерация однозначно исходя из того, что Россия не будет соглашаться с этим. Но вот эти страны, Великобритания, Соединенные Штаты и Украина, они должны сесть и обсуждать. Сейчас президент предлагает формулу Женева плюс. Откровенно говоря, с какой это формой она будет выглядеть, еще не всем понятно. Но я сказал тогда, и это сейчас широко обсуждается, что к этому формату Женева плюс должны быть подключаться и черноморские страны. Потому что Россия после оккупации превратила Крым в такую зону, которая представляет угрозу для всего черноморского региона. Поэтому к этому формату должны подключаться и Турция, и Грузия, и Румыния, и все черноморские страны. Это пока на стадии обсуждения. И вот вчера, позавчера на переговорах с турецкой стороной Эрдоган четко сказал, что Турция готова к этому формату, она будет активно участвовать в этом формате. Ведь чувствуете, что у Турции появилась новая зона небезпеки в Черном море после того, Красные как им... они, конечно, понимают, хотя она это, изначально было понятно, что Россия пришла туда не для того, чтобы там строить мечети и устраивать райскую жизнь жителям Крыма, она в первую очередь попыталась и сделала уже мощный такой военный форпост. И я сразу тогда говорил, что ракеты, которые они устанавливают, они будут в первую очередь направлены против страны, НАТО и в первую очередь Турецкой Республики тоже. Они это хорошо понимают, хотя это не очень-то обсуждалось, чтобы не испортить отношения между двумя странами. Сейчас это широко обсуждается. Будемо в будь-якому разі сподіватися, що от ті переговори, які пройшли, і та підтримка, яка сьогодні існує міжнародної спільноти, вона так чи інакше дозволить, якщо не запобігти забороні е, меджлісу. Я думаю, що це фактично для росіян вже вирішене питання. То принаймні, цим масовим репресіям, які можуть після цієї заборони початися. Мені вважається, що дуже важливо, щоб українська громадськість це усвідомлювала, і так як вона сьогодні там захищає надію Савченка, щоб вона була готова до захисту тих людей в Криму. Які зараз є заручниками російського окупаційного режиму? Я хочу подякувати народу дата Україні Мустафінжемілліго за участь. Наш сьогоднішній програмі. Дякую, Мустафа, що були з нами сьогодні. Провів цю програму для вас Віталій Портников. хай щастить, шановні слухачі і глядачі.